погода, это тихий, уютный вечер в компании друзей, семьи, салаты, старые фильмы. Да как бы не так, сегодня программа «Бессонница» предлагает развить все правила и стереотипы. Новый год – это рок, Дед Мороз – это рок. Я тебе говорю, ты знаешь, не меняй с кем. Ответь их мысли, я готов. Открытие двери, наука, и будь что будет. Сегодня старый Новый год, и инки решили погонять чертей вместе с нашими рок-группами. Это встреча друзей, это рок-н-ролл, это куча музыки, куча хороших нот, позитива. Каждый празднует Новый год по-своему. Я считаю, что лучше отпраздновать в такой атмосфере, в атмосфере рока. Новый рик, Новый год, это же, по-моему, одинаковая штука. Всех с Новым годом и с Новым риком. Новогодние традиции, гадания, черти, ведьмы и та музыка, которая сегодня играет, они очень чудно сочетаются. Сравни Новый год и рок. Дед Мороз, рок-звезда. Пусть и старые обиды все старые, неудачи уйдут вместе со старым Новым годом. И в Новом году вы встретите много новых друзей и много нового рока. That's the jingle bell.